ебал что ли на десятке, сука? Правого ряда, блядь. И показывают. Твою мать. Мама! Бегом! Видел? А что случилось? Господи, папа, ты мастер. А что с ним? Живая? Да. Твою мать! Ё-моё, господи, а! О! Пиздец. Тормози, тормози. Она там вроде такая холодина, она жопу свою закроет только и все. О, бля! Я уже 4 буксы заменил. Мне хорошо, Там что... ничего не тебе написала, мать? Что? Ох, ёпта. Нихуя себе. Там никого не было, а? Есть, блядь. Где-то внизу и светит звезда.
только с 30 апреля по 13 мая. Холодный чай Липтон 1,75 литра, всего 44 рубля 9. Ёб твою мать!